Всем доброе утро. Я красиво спевает, да? Прям с утра. Красота. Хорошего, мирного вам тихого дня. Здоровечка всем. Так, ну что, я вытянула печенку. Надо было на ночь вытянуть. Ну, ничего, я сейчас замочила в воду и положила пакетики. И печенку сегодня хочу сделать. Не знаю, чи з картошкою, або з якоюсь крупою. Зараз питаю. Давайся ти. Хочу піти глянути, що там Семеренка, що було. Яблучки тоді були, не знаю, зараз гляну. Сіли трошки. Немає. Їх мало в цьому люблю. 何を見るのや ще висять. Треба буде їх пообривати потом. Ось висеть. На самовидному місці і не бачу. Яблучки є трошки. Скажу, вроді бачила. Скільки листів. Красиво так. Ну, треба буде все равно скажу на вихідних загрібати. Здравствуйте. О, грабли дать. Что делать, не делать ничего. <laughs> Что еще Нет, будет на красиво. Трохи это, как его. Зирвать там, висять. Понятно. А сколько их там? Да, я думаю, до печенки, картошку, или что-то крупу, или что-то, я не знаю. Что Мне кажется, за речкой само будет, оно сочетается. А, гречку речку вчера варила, что а -а -а. Так, Маленькую кастрюльку варила вчера, чтобы вечерин. Котлетоса Надя нашла здесь там. Морозилки. Это одно название котлеты, гречаники. Это домашний, конечно, лучше. Скажу, листья что? Орех можно спалить, а остальные можно на вот, а. Если не успеется запахать. Оно же полезное дело. Угу. Ну, каждый день он падает, бач. Он по силу едешь, оно это. Уже некоторые лысые-лысые стоят. Угу. Георгий не надо, бач, надо с это, я сегодня ты вылез уже хто миє корні, хто это. а це дивилась, каже, ніколи це не роблю, прям з ґрунтом отак выкапываю повністю, щоб земля була в цьому. І все, обрізає там оце это тут, і все. І в пакет, оці ж пакети для мусора. О, не треба це? Нічого, це воно ж землі буде а все я там. І в пакет отак зав'язати, і можеш ставити у підвалчик, куди хочеш. І все. А Святом не витало ще ніколи? Свя... святом. А який уже сегодня? Международный день сельской жінки. Сегодня? О, это значит, мне надо mm. поздравить и всех наших девочек. Надя не стесняется, что она сельская жінка. Нет, конечно, я говорю, что я сельская жінка. Мои витания. Все. Да. Ну, я там смотрю, лента забита, поздравляю, все. Что... Mm. Так что мы Трудолюбиві. Ну, даже село так называлось. Трудолюбимовка. Мне сегодня дом все наш. Да. Так что наш все было добро. Высветилось видео Аня на выпускной. И все вот это, Я вот, дитё хотела слово сказать, плакать начала. успокаивать ее. Ну, молодец. Да. Директор не тот знак подала, мужики не поняли. Давай этот самый не, салют, в, те, да. не в тему салют пускать. Я все, все смеются. Таранок. Не, Вася что-то чемахнул кому-то другому, а тут Олег не так понял. Думал, поджигай и давай. Давай. ХВР Ну ничего, все нормально. Як це Надя на ночь оставила стирку, То надо заносить. Особенно дома. -це. Дома у нее хорошо по всей хате батареи. <laughs> Как-то тыкая везде. Вот тут один порошок Як ты не сказал, иди понюхай. У меня химия. Запах цей. Сило. Просто Я в хату віщу ще. А яблочка все одно висять, не, не хочуть падати. Потрусіть. Та ну що ж ти можеш, то воно саме впаде. вдруг Сам не наїлися. Скільки баночок? Орехов падало тут. Скільки Вроде... баночок у мене немає. Та да, скільки штук п'ять. Зварить би ще пюре немає. А да купити, да? 50 гривень яблука, ти що? Я, я лазил по сайтам и что-то высветилось, повидло абрикосовое. Не так недешево, ну правда большими этим, оптовая закупка. 10 килограмм, на некуда 10 килограмм девать. А абрикосовое вкусно, наверное, да? Да. Прослочки такие, она кислиночку так тоже дает я надо мне не купить, я ж хочу там. Думаю варенье варишь, оно никогда густой не получалось, да? Да, я Редкое постоянно. Как Як то повидло делают. В субботу поедем с Андреем. А что ты тогда в Михайловке шукала? Помнишь, повидло яблочное что-то? Да, ну, это в рогалике пирожки. Не, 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 это что то на торты куда-то тебе не. надо было. Да. Ну я, если это только абрикосовое, чтобы мне на праске было надо такое. Тогда посоветовали в один магазин и нашли. Ты еще довольна была, что кусок нашла. Что ты делала? А так я делала в основном, на этот, или пирог, или... Ну, не, так, на густе, на, на густе, заказ ну, ты что ну, ну, Если на заказ, то только праски э, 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 на абрикосовый мне промазывать надо было. Не-не-не, ну, что я куда-то надо было... Да ну, что ты до меня пристал? Я тебе скажу, какие. Если на заказ, то только так, Андрей. Я больше не, эти не делала. Ведь. Вот он лучше знает. Вот да. у ну, вот, него ну, мода такая бывает. Потому что я знаю, что мы есть. облазили базару весь, sí. и да. потом и аж если... возле кинотеатра нашли там. Да, вот это сейчас тебе что и говорю или я на пирожки или на рогалики хотела, густые, дуже мне то прям вот режешь, или ложку так можно прям вот, густые так повыдло. Если мне надо было этот, жем там этот, то я на, только на пральске мне надо было, если на заказ. Малина надавилась? Кого? Малина. Так нема. Я вот помню, в школу ходили, когда как раз поспела вот эта облепиха, еще и малина была. Ну, в садик мы ходили там, а в садику. Она ж и поздняя есть, бачишь, тоже. Вот облепиха нас поручала. На продленку остаюсь. У нас до полпятого продленка была. Если хочется, жменю фу! Она кейснула. Ой-ой-ой, не то слово. Ну, полезная вроде. И колючая. Люди. Буряк убирают уже. Что это вышло дома? Соседи? Будут? Да, да, да. Ну, коровам. Буряка не дашь, молока не будет. Такие. Сами это знаем хорошо. Да. Так, в хату, да? Андрей поменял этот выключатель. Ой, упал в стол. Я извиняюсь. стул упал. Раз, раз, все, работай. Молодец. Ну. Красиво то правда? Стиночка сейчас ну, открываем, ее потом топить буду. Со старый, выкинуть уже. Ну, что ж, уже вода ну, ему. Да, уже как, конечно. То Это все выкинуть. Наборчик. Кое-когда он раздается. Угу. Без ленты, правда не по фоншу, да. А что? Не синяя. Синяя всего. Mm. Що хочешь, справляешься. Ну клеишь? Это это чучу. 85 за 700 грамм печенка Тоді дешевше була, ми накуплю. Це ж на вечір буде ця печенка. Тепер сейчас распечатаю і ще печінку самоводу. воду. Сейчас положу. И ну, все. Топ, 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 куда ж мы топаем? Пришла посылочка. кем мы вам не показываем. <связывайте> ну, просили не показывать. Идем сейчас за ТРМ. Пришла смс, что надо забрать. Вообще сказала, что... Ну, я пусть так делаю. Потому что если люди на косы, мы не делаем так, чтобы показать, а больше что-то... Нет, так нет, все. Так. И все. Спортилась погода. Да, широко хорошо было, да? Прям да. да, вообще хорошо, но ну, я не знаю. У нас где настроение ожило, ходить было? Я чуханула на большую дистанцию. Ага. А что, ну, там, кр кр видать... ну там красиво, тут вот листья не да. так, да? А за селом листов сколько нападало? Угу установку у Поштукатурили. Поштукатурили, покрасили. Uh -huh. по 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 Хорошо, красиво Вот Так, вон сколько хрена, да? Угу. Uh -huh. Ну, мне нельзя. Надя, она любая. А что тебе нельзя? Ну, острое, острая. А, желудочное, так и дело. Uh -huh. Уже капусточку завтра, может, если что-то будем пробовать. А у меня только что высветилось. Так не напрягалась, Пылюстки и на четыре части нарезала. Ну, на что так? А, если крупная бабушка так рубила. А. Так само такие эти рубила. мы так, не ну, чтобы там, да, так? Вот. А. Да. такая красно-красно капуста. Ну, да. водители по центру еды и все. Надо бурячок сварить с чесночком. Да, остался, да, уже остался, Чеснок есть? если в субботу, может, на базар сходим, там купим килограмм чеснока. Да. Там дешевше можно купить. Mm -hmm. Ах. Ох ты! Добрый день. А ну и это, объявление в барахолке читал, что оптом. то есть в про что по 70, что-то. На базаре он же дешевше, чем в магазине. То, что, ну, а. Потому что людям и продать кому-то надо, то, что это цены трошки ниже делают, Ну что, продать тоже хочется. Я <связать> ну, ну так вот, не знаю, я не знаю, почему сейчас сейчас. Мы... Везде я, смотрю зимний. Чего этот весенний уже перестали садить? Да, да, да. весенний вина, не, не тоже хороший. Да ну, морочится с ним, тут <laughs> один зуб обчистил и все. Еще мелкий, да. А, да Галашейка, красавец. У нас дома, да, вот тоже будет. Ага. Как ну, мороз, шеи синие. Ага. Так, иди машина задавай, они кукурузу собирают.

Раида смеется, сигналит. Сигналы уже такие. Мой сын до дома уехал. Молодец. Спасибо. С Анютой все не выходило на связь. Петух, а ты с нами что, далеко? Не, за мной не надо. Так, кот рыжий дорогу перебежал. Мне хорошо кот переходит. Рыжий не считается, да? И черный тоже. Нормально. Я не знаю, что это все. все. Ой, что, черная кошка перешла до руки. Ничего, все нормально. Ну, как Ну, и что? Ну, таким цветом она родилась. Ему надо куда-то. И ему, ну, и что тут такого? Ну, это то, я говорю, да, за у уйти, что не можно то, не можно это. Ой, и ты что? Машина едет, так выключай, Андрей, машина едет, скажут. Деревья тоже красивые, уже покрасились, да. mm -hmm. На западной как служил. Это, с горы, внизу это и тоже деревья разные. Лиственные, хвойные. И тоже такая краса. Mm -hmm. Бусик есть. Что то провезли? А, нет, это мобильный этот а, это зрение, да, це ж це ж это же объявление было. Так, потом еще знаешь, вот, проверяют. Ну, как раз на лапу, поехала назад. А, ну, нормально. Я, я ж... хотела его же пестрить, думаю, спитать, сколько, я же должен знать, сколько тебе так посылка. Да куда? Ну, в Умань. Да тут сутки, Ну, нормально. Да. Ну, люди стоять, умочки. Красиво, да? Ага. Любоваться сейчас. Я сейчас смотрю, да, Раиса Алексеевна выставляла, кому надо. Да, подъезжает обеспокоить. Да. но зир проверить, подобрать? Эти себе. Да. Ну, мы еще молодые, да? Конечно. Читать, да, проблема. Мелкими буквами. А так и можно. Ну, пойдемте назад по кругу. Тяжеленько. А. А, ну, дела? Планы сегодня? Планы. Сегодня будем ходить? Как хотите. ходим, а завтра я буду просил. Завтра я не пей. Завтра планами Въездка нарисовалась place. на субботу. Что хочешь. Вот правый. Ну, это ж на дорожке на базар-то участник выпрямок. не пугаю. Так, чтобы он не лежал. Ну ну тогда пакетик взяли там. парку. Просто у веранды хранить его. В хату заносить. Сегодня надо давай георгием заниматься. Копаешь, так аккуратненько так, вот, это. есть у нас Мне видеть. кажется, с землей стремненько. Ну я ж дивила, я все время дивлюся, ну, с землей прямо это, в грунте, в этом же ж грунте. Ну кто мы, я прям даже корни. Кто эти корни, ну чистые, потом же ж, в опилках, то там я не знаю. А я так передивилась, она кажется я годами этим занимаюсь, каже, и то что это. Прямо так обкапывают хорошо. И вместе с землей так вот -от. Я так вот в этот в пакет. И все. Главное дивиться, чтобы не гнили, не было ничего самих, где вот это же этот был. Стебель, как он правильно. Обрезаешь там хорошо все. Людей, да? А? Людей, говорю, что в очередь возле оптики. Да, стоят люди проверяются. Хочу в больницу ехать, правда, до Вознюка. А там я тебя очередь у термолога все время. Постоянно, постоянно. Ты что, это надо так, с утра приехал и бегом в первую очередь туда очередь занял. А потом пока меня нет. Воробану, что дети, что военные там все стоят в очереди. не пропускают. ну через одного бывает. Если богатый, то через одного. Я тут я вчеркался, ездил, ездила, тут едут я на проверку ездила если... не военных, а военкомат военные вообще без ну, очереди ну все да, это и то проходы если и много этих человек, да, то это через один, одного например, такого, ну, одного такого пропускают, если богато а если это, то пропускают ну, это скажу, да? ну, мне ж надо Було. Я хоч поїхала, все зробила собі як для себе. Мені, е, е, Лариса Валентиновна, що мене запікувала все Запорожжі, Казала, каже, Надя, ти дивись, провіряй, тому що слух. І провіряю це в е, мене право не чує, да, леве, леве провіряю, тому що, не дай Боже, щоб отож їздила все, аудіограму проходила, МРТ проходила. Ще все-все посвітили голову, щоб, не дай Боже, щоб нічого не було. Потім до врача а, прийшла, Черкаса. Записувалися, як їздили, все провірила. Ну це, як, прежде всього, для себе. Робиться те, що треба це робити. Треба провірка, щоб було. І для себе знаєш вже що. Слава Богу, все нормально. От, в голові нічого такого нема. Мали, щоб посліпалася на місці. Вот так и дело. И все. также же что-то да, приехали. Прямо на этом написано, что диагностика. И все. И хорошо. Молодцы, вот так по селам ездят. Я думаю, Очки у них дорогие. Я помню, в том году тоже проверяли. Ну, -то? ага. Ну, подбираю, а, так. ну, так я же говорю, что на базаре китайские купить, чего вам тут подберут. А, ну. подбираю, Конечно, подбираю, будет дорого. Ты ну большой Что ну, просто, сам себе можешь, кем хочешь выбрать. О. Это ж не то. Помнишь, сидели возле Глазнюка, этот пацанчик ходил. О, линзы, а, линзы ему вставили, он, он ходил, прошелся, он, для да, для как. проверял, проверку делал, ну, как он, он, нормально ему подходит, или это а по коридору ага. Ходить, вот, У ему... него там, смотрю, разные глаза, там такое, надо было и это. Уже прям такая вот, да, да, и такие еще хлопчик, ты что? такой, ну, вот до 18, что Коррекцию надо делать по-любому. Ну, а, что, что так? Если ты доходишь, телефонах, да. ноутбуках это сидит целыми днями тоже нехорошо. Что я говорю, детей своих вот так контролировать надо. Рассказываю, балакаю, вот так вот это. Чем надо другими. Да, все надо другим. Так, все, мы прибыли. Выключай. Любочка, спасибо огромное, моя дорогулечка, за такие подарочек. очень дуже, -дуже приятный, моя хорошая. очень приятный. Вот Сейчас будем обидать трошки вчера помидоры Капусту да, вчера. Не набери, вот, не Вика Игорь, ну, с Игорьком не дуже. а да, я не пойму, помидоры не хочет. да, вот это. Я говорю, ты что, ну, ладно, по гирке там еще под любителя. А, ну, гирки купляла, и вот еще гирки. А. А, а что с теми там на дереве делать? Такие вот такие Нет. зеленые. Яблоко? Да, помидоры. А, помидоры. Да их надо те, что же оставили Оставлю эту И Не, не буреет ничего такие. Так слабит, видимо, надо, -то, да без обид, можно что надо что-то да, будет а я буду помидоры в ведерочку. Ты их копать там, Там лопата у нас такая. Как, да, да это, так это, подкапывать и поднимать это все аккуратно ты бы их где какие цвета? Да, это они и те красивые. их и хайта, и там будет. хорошо Красота такая. И не опулились Тих, не опылились. Там что -то. вначале таким цветом, потом один что желтый с белым какой-то был. Так, все, сейчас девчат будем звать, да, и есть. Капустня будем еще есть. Добре, він як борщ. Чим більше він стоїть, тим ще, ще вкусніше йде. Як одна там дамочка писала, как? а, борщ на три дня. Так я хочу вам спитати, чи сказати, спитайте у любої жінки, у любої хазяйки, на який день борщ саме вкусний. Угу. Хоч більше нічого казати не хоче. Три дня і чотири дні буде, борщ. Дуже добре буде. Так есть такие любители холодной есты. Да. Нет. Тут у нас Миша любил холодные есты. Да, Миша любит что... Ну, кипяток никто не любит в семье. вот девчата даже подогреть и все такое, чтобы теплое было. Ну, мы здесь мы сейчас вкусняка с удовольствием. Занятия будет. Не гречки дела. А на вечер хочу картошку, мабуть, этот сделаю. Чешу. Да, печенку, печенку достала, плана никакого, да? Не, я сделаю печенку, сметана там есть, а есть. Картошку сделаю с печенкой, чтобы было. красота. Так, будем обедать. Считайте тоже обедайте. Всем приятного аппетита, смочного, чтобы <свят> было вам тоже добрые. Люды только позавтракали, когда ты говоришь обедать, не, хотя кто его обед смотрит нас. И тут. вечером и, так что время ж не одно. я. Вот ну, так вот люди, например, по вечерам, когда ты говоришь обедать, люди его по второму разу <свят> и на кухню. Это угу. а ничего. Сейчас такая холодина, сейчас надо есть, угу. чтобы хоть тепло. Я плохо ходила, сейчас надо вылечиться.